Это коротенькое видео про крышечки для шкатулочек. Эту крышечку я уже показывала, как я плела. Вот эту крышечку я хотела бы сделать замечание, что лучше всего косичку вот эту плести, не вставляя стойки. Вот как это делала я в видео, которое можно посмотреть по ссылке у вас на экранах. Вот в эту крышечку я сразу добавила стойки, и получилось не очень, темненькие вот сюда. Для плести было неудобно, не очень хорошо, и в результате пришлось донышко отклеивать и делать, вот здесь вот у меня картон только на распечатку, а здесь я полностью донышко вырезала, сделала такое, закрыла. Потому что здесь чуть-чуть неаккуратно получилось. Вот этой вот веревочки в 3 трубочки я здесь не проплела, и донышко получилось неопрятное, крышечка сама. То есть или вот таким образом, как я показывала в этом видео, можно оплести, или если не получилось, можно огрехи закрыть, большую форму вырезать и закрыть вот так плетение. Теперь очередь косички. Я все ищу для себя вариант, чтобы бортик был, легко было сплести. Это было экономно и быстро. Ну вот в этой шкатулочке у меня, в этой крышечке чуть-чуть у меня получился маленький огрех из-за того, что я здесь поднимала стоечки для проплетания. Вот здесь вот бортика, плетение чуть-чуть поднялось, и в результате бортик оказался маленький сюда. То есть она очень легко двигается. Надо его поглубже, чтобы одевалась шкатулочка. Вот, мне хочется для себя, чтобы вот шкатулочка была, крышечка ложилась поглубже, одевалась. Я чуть-чуть помудрила, и крышечка вышла вот такая. Красиво смотрится, чуть-чуть больше, массивнее получилось. И бортик косичкой, вот он легко одевается, снимается. Ручки по-разному для каждой крышечки. То есть здесь я вот закрыла светленьким, чтобы окантовочка была, совпадала, вот закрылась и хорошо смотрится. Здесь я проплела чуть-чуть красного, чтобы крышечка, когда закрылась, вот получилось как чередование цветов. Если у вас накладная крышечка, вот я оплетаю бортик из веревочки в 3 трубочки. Здесь я плету веревочку в 2 трубочки, и получается вот небольшой бортик. Для того, чтобы внутренний бортик я не делаю, а вот такой вот. То есть она вот настолько получается. Это не с внутренним бортиком, это просто с бортиком из веревочки в 2 трубочки. Вот здесь вот тоже такое небольшое. Просто чуть-чуть подробнее об этих вот крышках. Сейчас я поднимаю стоечки заодно вверх. После того, как я подняла стоечки, я за 2 теперь опускаю их назад. Образуется вот такой бортик, который закрывает край распечатки и вот этот вот промежуток полностью. То есть там не видно будет. Чтобы не повредить плетение, пользуюсь вот шпажкой. Так, все. Вот такое положение. То есть этот бортик, который сейчас образовался, уже не закрыл полностью все, весь краешек распечатки. Получается, чтобы выпрямить сейчас на место все трубочки, которые у нас сейчас вот так лежат, стоечки зафиксировать правильно. Так, добавила, начинаю плести веревочку в 3 трубочки.
доплела до начала, то есть вот у меня стоечка, откуда вышла первая трубочка. Не здесь где-то, а вот именно здесь вот вышла трубочка у меня первый раз, стоечка. Начинаю с обратной, то есть раз, два, одна за. Как раз у меня я наращивать не буду, потому что мне хватает впритык. Получается, на мою на то, чтобы сделать ряд веревочки в 3 трубочки, у меня ушло сейчас 9 трубочек. Так, трубочки я выведу все внутрь и обрежу. Ну вот, и крышечка садится ровно. И теперь прям на форме буду делать косичку. Опускаю вниз. Так, надо приготовить дополнительные трубочки. 6 дополнительных трубочек. И вот такую галочку, чтобы не выпадала. Вот я трубочку беру пополам и еще раз пополам. Сначала пополам вот так. Перегибаю. Так, смотрю, чтобы ровненько крышка легла. Так, все, вот, прижала рукой. Перегибаю. Добавляю еще 2 трубочки. Теперь перегибаю эти 2. Эту стоечку беру 2 дополнительные, тоже подкладываю. Теперь поднимаю вверх то, что ушло вниз. Стоечкой фиксирую трубочкой. Подкладываю еще 2 сюда. Вот так, такое положение. Так, вывожу вверх трубочки. Вот такое положение. Так, внутреннюю она у меня получилась самая короткая. Вот она уже кончилась. Я ее срезаю. Это получается, вот я под нее подвела. Здесь сразу накрываю. Эти 2 вниз опускаю. Вот так получается. Беру 2 трубочки просто и наращиваю на клей.
Ну, стыкую так же, как и все косички. Так, лишнюю сразу срежу вот отсюда. И шпажкой себе помогаю. Вот так должны пройти оставшиеся. Лишнюю я тоже срезаю. Срезаю дополнительные, которые я вставляла. Намечаю. Срезаю. Крышечка получилась очень легко снимается. Никак я не придумала еще уменьшить здесь диаметр. Только срезать, ну, буквально полмиллиметра я срезала вот у этой заготовочки. То есть получается низ у меня будет такой же. Я приклею сюда, а верх чуть-чуть меньше. Так вот вклею стоечки сейчас сюда. И чтобы бортик сплести, то есть будет сначала вот так. Вклею стоечки. Вот так у меня получилось. Так, поднимаю за одну. Теперь формирую бортик, опускаю за 2. Вот что получилось. Такая окантовочка. Здесь чуть-чуть выступает. Вот краешек. Делаю окантовочную веревочку из 3 трубочек. Добавляю 3 трубочки красные. Окантовочка у меня будет красная. Ввожу из-за трубочек, из-за стоечки. Из-за стоечек свои трубочки вывожу. Плету веревочку в 3 трубочки. И смотрю, здесь у меня узор, видите, повторяет. Не образуются галочки. Если нужны галочки, значит надо плести в другую сторону. Значит, я вот так вот возьму и выведу трубочки в другую сторону. Можно, в принципе, плести обратную веревочку, если для вас то направление предпочтительнее.
Теперь, так как стоечки поднялись вверх, чтобы они опустились вниз, я их опускаю за одну. Чтобы было легче, переверну плетение. Ну и в эту сторону, получается, поднимаю заодно. Получилась вот такая крышечка, то есть широкая. Теперь, после того, как я подняла, так, я нахожу свои трубочки рабочие. Опять вывожу их из-за стоечек. И проплетаю еще ряд вот так, как идет плетение. Проплетаю ряд веревочкой в 3 трубочки. Доплела вот веревочку в 3 трубочки, закрыла ее. Теперь у меня выровнялось плетение. И делаю теперь бортик с другой стороны. С вот этой. Плетение ляжет внизу. И уже не так будет косичка маленький, не такой маленький бортик будет косички. И получается, крышку я оплетаю бортик и с одной, и с другой стороны, донышко, и с одной, и с другой стороны его не будет видно. Крышка оплетается очень легко, надо просто понять логику. Сначала мы тут оплетаем борт, ту картоночку, заготовку. У нас плетение поднимается. Потом мы его опускаем и оплетаем другую заготовку. Примеряем. Так, теперь опускаем, фиксирую крышку на шкатулке резинками. Доплела до начала, плела на коленях, прижимаю вот так вот, чтобы крышка не соскакивала. Так, закрываю так же, как и все косички предыдущие. Это все, что я вам хотела сегодня рассказать. Подписывайтесь на мой канал, находите меня в социальных сетях. Контакты я оставляю в описании под видео. Там вы найдете много полезной информации и ссылок.